Для шлевок вырезаем ткань шириной 3 сантиметра, одну сторону обрабатываем и складываем необработанную часть вовнутрь, обработанную снаружи. Затем делаем 2 строчки по краям и разрезаем на необходимую нам длину. Длина шлевки должна быть равна ширине пояса плюс 4 сантиметра. Один край шлевки пришиваем на расстоянии 0,5 сантиметра от края брюк. Вторую часть шлевки пришиваем на расстоянии 2 сантиметра от края шлевки.